Предлагаем вашему вниманию модель 2021 года электрокамин Royal Fire Imperial Lux. Эта модель может управляться как с пульта, так же с сенсорной панели. Вы можете здесь выставлять различные уровни пылания огня. Также можно установить специальное приложение на телефон и управлять с помощью вашего смартфона. Итак, сам очаг декорирован поленьями и кристаллами, что придает горящему пламени просто потрясающую картину. Можно также комбинировать поленья с кристаллами, можно отдельно кристаллы, отдельно поленья. Все зависит от ваших предпочтений. Так, очаг имеет 3 декоративных огня. Мы видим сейчас комбинированный огонь биокамина. Вот можем установить эффект пылания дровяного камина классического и эффект горения газа. Также здесь можно выбирать подсветку очага, изменяя его цвета. Можно выбирать контрастность и подсветку внешнюю. Также камин оснащен функцией потрескивания дров. Можем увеличить или совсем выключить, если вам нужна тишина. Также система обогрева фактически работает бесшумно и очень быстро за счет мощного конвектора обогреет комнату до 20 квадратных метров. Сам очаг очень экономичен и потребляет максимум 1,5 киловатта. С помощью смартфона вы можете установить температуру в пределах 1 градуса. Также на смартфоне вы можете установить все необходимые вам уровни пылания, подсветки, очага, контрастности. Все, что здесь находится на сенсорной панели, все можно это сделать на телефоне или же с помощью пульта управления. Всего камин обладает более 117 вариантов горения, подсветки очага, поэтому на любой вкус и предпочтение здесь вы можете выбрать свой цвет.